С вами канал Голосов Артём. Вновь. 2016, версия 1.0.1.0.0. No, Сегодня на моем канале будет прогноз матча Барселона-Реал Мадрид. По московскому времени, как я вроде знаю, ну точно не обещаю, конечно, но он будет точно в 9. А вот точно вот во сколько минут, я не знаю. Но вот я, я по-моему, думаю, что в 20. Но если вы живете в моем городе, то тогда, то тогда начнется в 23.20. Ну, скорее всего. Точно я не знаю, сколько, во сколько минут. Итак, Барселона играет дома. Мы будем играть за нее. Против Реальского Мадрида, да. Так, план игры. На воротах точно будет Клаудио Браво. так нет, зачем все менять? Мне кажется, так все и будет. Ладно, короче, сразу все, поехали. Поехали. А уровень сложности я же там поставил. По-моему, да? Не помню точно. Но надеюсь, что поставил я его на, на, на том уровне, на котором мы играли. Да и, кстати, сорян, Вот я э, в комментариях это написать не тяжело. В комментариях мне написать это тяжело, что вам нужно в аккаунт идти. Ну вот, я поэтому говорю здесь. Простите, то, что выложилось из ПСИ всего лишь одно видео. Там их должно было быть намного больше.

Стоит Ну, Я все равно по-прежнему пока остался у реала Стой, сигни! Так, они бросили. Роналду делаем ну, подкат, но он от него уходит легкую. Дарк Бейл. Он уже уходит от подката. От подката тут уже был настолько не нужен. Что ты делаешь? Вообще пиздец. Ой, нет. Сейчас просто батят. Да точно ты можешь отдать передачу. Что ты от Карвахалю то ты этому отдаешь? Что там наглеешь, Карвахали? Что там сейчас стукнет? Да? Давай, попробуй пробить. Не, Эй, вот а если Месси... А вот если бы вдруг это бы залетело, вот это бы шедевр. Ой, если не меня упал. Ей, тихо, алфалит, а Пока что 0-0. Тут я, это будет серия пенальти, поэтому ну вот так вот я буду говорить, допустим, вот кто-то вот так вот выиграет. Допустим, вот так вот. Если вот, допустим, по серии пенальти победит наша команда Барселона, то значит мой прогноз, ну, допустим, вот, будет до конца матча 0-0. значит, если мы победим в серии пенальти, то значит будет мой прогноз 1-0 в пользу Барселона выиграет. Да, и голосовать вы можете, не сдавая деньги, просто проголосовать, и вам придет, ну, возможно, вам придет, что вы проголосовали правильно, возможно, вас какой-то бонус добавят там. Это проголосуйте на Sports.ru, кто победит пока что при мне, как было как после того, как я проголосовал, стало за Барселону процентов то, что она победит 55, за Мичу 6 процентов и за Реал Мадрид пока что побеждает, ну, то, что они победят 39 процентов. Так что голосуйте за ваш вариант. Я больше, конечно, уважаю Барселону. А, мне как-то больше хуже. Тем более я в нее поеду летом. Только жаль, только жаль то, что уже чемпионат закончился сходил бы на какой-нибудь матч. Ой, блин. ай, это он уже, тогда нормально. Месси, удар! Блин, мимо. Извиняюсь, конечно, за то, что с вот так. Надеюсь так вам видно? разве что -то. у просто камера просто отвратительная чё я его даже не задел, блин? был Симулян. Эх, ушел. Следующее видео я, наверное, буду снимать, может быть, на ноутбуке. На ноутбуке я себе, возможно, встречаюсь в 16 Удар? Да блин! Кстати, было Я его Баргол! Сорес! Луис, вот и вам 1-0. Вот и 1-0. Отлично. Забиваем гол. Хорошо, хорошо, пацаны. Давайте держимся, держимся. Гол забили. Не расслабляться, главное. Ой, эй, назад. если кто еще ну, не понял, кто такой волк. Или классика сегодня. Ну, его конечно, больше произвел, у них девять. А вот те, кто живут в моем городе, это они будут говорить, что он. Удар! Хорош, брал. Хамис

Лопа подаем. Ай, блин. Лопа подали ужасно. Ох, какой хороший подкат. Да, и все. Мой прогноз лично, что Барселона победит Мадридский Реал со счетом 1-0. Всем спасибо за просмотр. С вами был Артем Голубцов. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.